Добровольці, націоналісти, громадські активісти, журналісти. Ми прийшли сюди і ще раз вимагаємо у Петра Порошенка відпустити наших побратимів. Я думаю, що якщо це не зробить, він це зробить національна визвольна революція. Слава нації. Декілька слів Артему Скарапацькому. Я сподіваюся, якийсь представник адміністрації вийшов, і я зараз передам йому це звернення. Артеме, слава Україні! Но мы послушали этот огромный список, и я, как один из основателей вместе с Миколой и комитета освобождения политзаключенных, могу сказать, что при Янукович он был в разы просто меньше. А, а еще одно я очень коротко скажу, что нам сегодня со стороны власти сделали, мне кажется, огромный комплимент. Потому что мы видим, сколько там стоит национальной гвардии, сколько там стоит всяких ментов, автобусов, автозаков и так далее. Нас тут пришло 300 человек 300 от силы. А они тут согнали чуть ли не, а, не знаю, чрезвычайное положение во всем правительственном квартале. Соответственно, мы, как и три года назад, небольшими силами можем, как мы могли напугать ту власть, так и можем напугать и эту поганую власть, которая ничем от той власти не отличается. Судя по тому, что политзаключенных столько же, а еще больше даже, чем было. Так что, друзья, я повторюсь то, что я говорил на Майдане. Не нужно опускать руки из-за того, что у нас выходит немного. Не Пока что немного. С 300 человек, как и выходило 21 числа три года назад. Назад, да. потом, потом через там, неделю, неделю выйдет 30 тысяч человек. Тысяч еще через неделю выйдет миллион. миллион и потом том, раз, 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 смотришь, раз, уже и Пшенка он бежит он а, в, Москву, в Москву. И Янукович и бежит куда-то там, не знаю, в Ростов-на-Дону. И все вот и эти пацаны, и которые они стоят, стоят, они вот потом будут рассказывать, раз, как они и героически и боролись за ОССД. ОССД. Только мы, знаете, знаете, на самом деле, мы сейчас иллюстрацию не можем провести тем ментам, которые были при Януковиче. Я вот ко всем вам обращаюсь, которые стоят, посмотрите на меня. А вам, когда начнется иллюстрация, каждого из вас, мы, Мы придем к вам там, и спросим, спросим почему, почему вы стояли на защите, на защите этой, власти, этой власти, которая сажает в тюрьмы, в тюрьмы патриотов которые устраивают политические репрессии. Так что вы те, кто стоите в касках, кому сейчас дают кучу там всякой снаряги, там, которые не хватает на фронте, бабла дают много, всего дают. Попомните наши слова. Мы к вам еще придем после революции. И с каждого из вас спросим, почему вы были не на фронте, почему вы были, бог знает где, а почему вы на этот режим. А когда мы придем к власти, это обязательно будет. Каждому из вас придем и спросим. А к власти мы придем обязательно. Слава на нации!